Вот эта трехголовая маргинальная оппозиция желает одного власти ограбить народ, продать страну, набрать кредитов, за которые будут платить деньги наши правнуки и даже дети. А когда наш президент и премьер-министр это маргинальная оппозиция обмана боевых людей на Украине с целью совершения государственного переворота вот такая война информационная развернута против народа Украины со стороны этой маргинальной оппозиции но несмотря на эту ложь и на обман мы с вами продолжаем стабильность. Именно поэтому сегодня партия